Честь имею. Мужественный украинский народ. 32 года назад вы получили свою независимость. Не как подачку или подарок. Вы боролись, умирали, жили, мечтали и творили. И вы получили свою независимость. Ваша независимость выкована сталью Мариуполя и огнями Киева. Ваша независимость переросла указы Екатерины, Голодомор и сталинские лагеря. И сейчас для нас большая честь стоять плечом к плечу с нашими братьями по оружию и защищать свободу Украины. Когда украинские воины освободят свою территорию, мы возьмем с вас пример и пойдем на Москву, чтобы положить конец диктатуре лжи, ненависти и насилия. Украина была, есть и будет свободной. Слава Украине! Героям слава!